З поверненням цього тижня до зони ризику потрапили Марина, яка відстоює своє місце на проєкті вже у п'яте, та Олексій, котрому захищатися доводилося вперше. Кому учасники віддадуть перевагу, незабаром стане відомо. Сьогодні від вашого вибору залежить доля Олексія та Марини. Марина в п'ятий потрапляє до зони ризику. Вона найважча дівчина проєкту. Олексій в Небезпеці вперше. Але він набагато легший за Марину. Його вага 100 кілограмів. Марин, на чому підтримку ти ваше? Ну, Як мінімум, це підтримка команди зелених і Сережа Сапона. Угу. Леша, ты? конечно, своего друга, кума, девчонок розовых. Чье прохание про еще один шанс вы оценили больше? А кто не смог переконати вас, час дізнатися. Игорь, ты огласишь свое решение первым. Но сначала скажи, кто из этих двух участников тебе ближе? Вот из этих двух участников я не знаю, честно, кто мне ближе. Вот. Достаточно близко я сошелся и с Мариной, и близок мне по своим взглядам на жизнь, по рассуждениям и Алексей, поэтому здесь... То есть они оба абсолютно разные люди, но для меня они вот в этом смысле, наверное, под знаком равенства. Ну, насколько я помню, на первых неделях ты восхищался упорством, настойчивостью Марины. Она часто могла на тренировках то, чего ты не мог, да, когда ты давал задний ход, она справлялась. Ну, я и продолжаю, в общем-то, восхищаться. Марина, как той сосной, которую валят, а она все равно встает. Здесь доверять пока еще можно. Зеленому Игорю. Я в этом человеке не сомневаюсь. Против кого? Будет твой голос. Алексей уже скинул достаточно много. Вот, и для мужчины вес 100 килограмм это уже прекрасно. Вот, а у Марины вес еще большой, и поэтому э, понятно, что ей проект, в общем-то, как бы нужнее и так далее. и так далее. У меня нет желания ее слить, и не потому, что э, она мне нужна, чтобы проигрывать конкурсы вместо меня. Хотя и не без этого. Есть очень большой лишний вес. Его нужно сбрасывать. Это проект для этого. Но все перечеркивает проклятый пятый раз. Из-за Марины лишнего веса вынуждены уходить другие люди. Поэтому, Маринка, извини, здесь твое имя, но ничего личного. Марин, против у тебя один голос. это будет Санта-Барбара, если мы будем оставлять ее пятый, шестой и так далее раз, пока Марина не будет каждую неделю попадать в номинацию с кем-то там еще. Неприятно удивил, конечно же, Игорь. Ну вот почему-то я от него не ожидала. Марика. Да. У вас с Лешей один тренер, Анита. Да. И вы вместе занимаетесь уже три месяца. Да, совершенно верно. Но на этой неделе, мне так кажется, ты сблизилась с Мариной розовые. Они вот, вот, честно, прямые как двери. Девочки, которые говорят с улицу, вот это, это я приветствую. То есть я реально, вот общаясь с ними, не могу каких-то иллюзий о себе настроить. Вот я с ними во мне схожусь. Марика, тебе было сложно делать выбор? Ну, скажем так. Я его сделала давно, еще до взвешивания. Мы сидели с Мариной, разговаривали, и я просто сказала, что если ты будешь в номинации с Фиолетовыми, я буду голосовать за Фиолетовых. Потому что, как бы, у тебя уже было четыре шанса, а у них ни одного. И Алексей работает очень много. Мне его реально жалко. Я, но он для меня образец для подражания. Я не хочу, чтобы он уходил. Я, да, против Марины. Итак, против Марины два голоса. Леша, против тебя пока ни одного. Юль, по твоему мнению, кто заслуживает остаться в лагере? Марина или Леша? И почему? Сегодня заканчивается 12-я неделя на проекте. Угу. Из 12 недель Марина попадала в номинацию пять раз. Для Леши это первая номинация. Я обязана дать ему шанс. У Марины уже вошло в привычку то, что она э, попадает под золотую линию, ее все жалеют, и она остается. По-моему, Марине уже давно пора домой. Потому мой голос за то, чтобы здесь остался Леша. Марина против тебя уже три голоса. Леша против тебя ни одного. Должна сказать, что положение Марины становится опасным. Они считают все пять раз, что это я была виновата, и мне давали шанс. Ну, пусть считают. Жень, коричневый для меня, ну, реально, вот просто это... Это такая пара, но вот они, в принципе, они как муж и жена, не идеальная пара. Я Марине говорил, и повторю еще раз, больше шансов я Марине не дам. Леша с удовольствием. Поэтому мой голос против Марины. Ее фраза по поводу того, я по любому буду в финале. Я буду там. Эй, -э -э -э. почему это все крики? Я не понимаю. Не можешь? Не говори. Не говори. пока не припрыгнешь, называется. Марин, уже четыре участника хотят отправить тебя домой. И если пятый голос будет против тебя, тебе придется собрать вещи, потому что таким будет решение большинства. Сереж. Зараз твій голос може стати вирішальним для Марини. Ну, Марині вже давали декілька шансів. Лоша перший раз це багато чого вирішує. Ти проголосував, щоб залишився? Льоша. Маринка. Не смусів голосувати далі, тому що проти тебе. большинство участников. И выбор остальных уже ничего не изменит. И ты покидаешь проект во второй раз. Замыть у постшоу. Чи смогла Марина, яка зривалася вже декілька разів, схуднути вдома? Секрет ідеальної фігури від найепатажнішої співачки країни Ольхи Полякової. До чого призвели її експерименти з дієтами? Закінчилися це язвою і госпіталізацією. І як супербілявці вдалося скинути 22 кілограми після народження доньки? До яких наслідків призводять операції із відкачування жиру? Після цього нежелательно вже рожати. І коли дійсно потрібно робити ліпосакцію, таких порад ви не почуєте більше ніде. Дочекайтеся. Лешка, держись. Я чемпион. Не обижайся. Да ладно, я все понимаю. Я же главный соперник. Марина сегодня уедет, но и реально мне жалко Сашу потому что жертва была напрасной. Саша еще держалась не одну неделю. Сашка, привет. Меня выгнали. Она дала мне шанс, а, а у меня не получилось им воспользоваться. Учасники. До закінчення проєкту лишилося всього п'ять тижнів. Якщо ви бачите себе у фіналі, боріться за своє місце. Адже вам його ніхто не подарує. І все залежить тільки від ваших зусиль та бажань. Щасти вам. Добран. Дякую. Добринці. Дякую. Мені не стидно. Я работала. Я не скажу, що я переїдала. Возможно, это стоп організму просто. Після вибуття Марино продовжить підтримувати команда зважених та щасливих. Вона займатиметься у кращій спортивній залі країни під наглядом тренерів. Шоу на постійному зв'язку із нею будуть дієтолог та психолог проєкту. А у грудні, на відкритому фіналі шоу, ви побачите остаточні результати схуднення Марини та інших учасників. В Следующий раз ты меня увидишь в хорошем расположении духа, более серьезной, повзрослевшей, на порядок мудрее, стройной, красивой. Я буду классная. Не пропустить за тыждень. Хочется увидеть. Мне интересно, какой он сейчас. Думаю, что он не. Будуть кращі. Він у мені вже сниться, схудавши такий стройний, гарний. Таким красавчиком. Неймовірне перевтілення учасників. В брюнетах готовий покраситися? В брюнетик? Хочу бути красавчиком. Ти раніше вищипав брови, тільки чесно. Кожен день щипаю. Я думаю, мені вдасться виглядати круто. Ви не зможете стримати емоцій, коли побачите, як вони змінилися за тринадцять тижнів. Казала собі, що я плакати не буду. А сльози самі котяться. Їх не впізнають навіть найрідніші люди. Мама мі, його ж це не узнає. Та заради зустрічі з близькими учасникам доведеться пройти надважке випробування. Ти хто це тебе достала вже? Не В начале недели я устроила для девочек специфическую тренировку. Ты справа раз, поднялись, выпрямили колени, два, поднялись еще три, чтобы научить их двигаться плавно женственной. Стоять. Тренування, яке доведе до істерики Марину. Я люблю ходити на каблуках. Я не хочу це діло. Та Я не вмію. Я, я буду як дура. Чи зможе дівчина подолати комплекси та вийти до рідних у новому образі? Це Марина. Це Наташа. Не пропустіть за тиждень.